всех малопонятных нам событий. Был и являюсь руководителем благотворительной организации «Светанок», основанной в городе Горловка, занимающейся помощью незащищенным слоям населения, реабилитации наркоманов, помощь сиротам, детям и ну, большая сфера деятельности. А по образованию кто вы? Средне-специальное образование по хорошая специальность. Расскажи, пожалуйста, свою историю, когда ты уехал, что послужило причиной этого выезда? Причина, последние капли. Последние капли, то в кавычках власти, которая сейчас там находится, стало то, что моя активная гражданская позиция, потому что мы занимали такую позицию, что постоянно переходили им дорогу, то есть мы не поддерживали, мы шли против режима Януковича, являлся Являюсь активным членом партии Батьковщина. И религиозные взгляды у нас тоже разошлись, так как являюсь прихожанином протестантской церкви. Скажи, пожалуйста, а при чем здесь Янукович? Мы имеем в виду, сейчас там, наверное, в Горловке... ДНР, Безер, там ДНР. Как, ну, какая ситуация это, у тебя с ними сложилась? Или это было как-то соотнесенные понятия ДНР и Лю, Янукович? Как люди, люди, которые поддержали ДНР, они поддерживали режим Янукович. И поэтому вот все было именно так. Безлера мы знали еще до того, как он стал там главнокомандующим. он был директором коммунального предприятия, смотрел за кладбищем. То есть это был. То есть он местный? Да. А каким образом? Ну, Каждый в розыск подали, тебе угрожали, что это было? А, да, 16 числа 16 июня 2014 года мне пришлось выехать по причине того, что на один из реабилитационных центров, где проходили ребята реабилитацию, где я жил с ними. Утром, где-то в 10 утра, приехали около 10-12 вооруженных человек, окружили центр и начали все громить, начали всех ложить лицами в землю и искать меня. Я уехал минут за 20 раньше, одному из реабилитантов нужна была помощь. И по причине этого они меня не застали. Приехали на работу, на которой я работал в одной общественной организации, приехали туда, тоже пытались от меня там дойти, но э, добрые люди, с большой буквы люди, э, закрыли меня в одном из кабинетов, они очень сильно ну, кричали, бежали, говорят, что сейчас будут расстреливать, если найдут, но вот Бог как-то отвел и разделяла стекло от гибели. А те місто, це де те саме, куди ти поїхав спочатку? Спочатку я поїхав в Дніпропетровськ. Тобто угу. -то та організація так... була в Дніпропетровську? Ні, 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 це все відбувало угу. в Горловці. Мой найкращий мой друг, він вивіз мене, угу. э, дождався, зробив 150 разів кругів навколо цієї організації, тому що как бы, основна частина тих, хто приїхали за мною, не розійшлися, але залишили Засаду, если это в случае, что я вернусь, они не знали, что я нахожусь в помещении. Я угу. мой друг, рискуя своей жизнью, за что благодарен. вывез меня практически, можно сказать, в багажнике. Блокпосты обходил пешком. Колесами. Как вы сейчас, каким образом помогаете украинцам, которые приехали с Украины, как переселенцы, беженцы, именно в Польше? Именно в Польше мы предоставляем большой спектр услуг от информационной поддержки до каких-то там материальных ценностей, ну то есть там вещи, еда, какие-то консультации юридические, у нас есть психолог. То есть, ну, Много обращается людей? Достойно, достаточно. А ну. как попал именно в Польшу, почему? В Польшу, ну там мне сделали как бы подарок. Мне сделали подарок, потому что после Горловки, ну я продолжал быть волонтером в одной из Днепропетровских, с одной из Днепропетровских церквей мы продолжали сотрудничать в в Мечниково, в институте, то есть как бы э, в больнице Мечникова. И люди уже смотрели, что уже, ну, ну, как бы тяжело мне уже приходится, но отступать я не собирался, и просто говорят, поедь, отдохни. Здесь вот э, нашел как бы себя, нашел друзей, нашел церковь. И... Давно здесь? Четыре-пять месяцев. А возвращаться когда планируешь? Э, сейчас э, закончилась виза, подал на документы. Как только сделаны будут документы, будут возвращаться и Хочу быть какое-то время в Украине, какое-то время возвращаться сюда. То есть ну, перевозить вещи mm -hmm. есть какая-то возможность помогать там. То есть будем перевозить. Mm -hmm. Буду туда-сюда, туда-сюда. А в Польше залишаться не плануешь. Ну, как на проживание. Ну, пока на ПМЖ нет. Mm -hmm. Тянет в Украину, Кстати... знаю, что просто сейчас надо быть там. Но ну, не могу выехать, хочу, чтобы ну, была свобода передвижения. О, скажи, Скажи, пожалуйста, как много здесь украинцев и только ли украинцы здесь работают? Именно здесь, в этом центре. Здесь по поводу работы не могу сказать, сколько здесь официально работает. Здесь практически все ребята это волонтеры, так или иначе, любящие Украину или ну, что-то связывающее с Украиной. То есть это не все украинцы, правильно? Здесь, здесь есть и поляки. Да, есть и поляки, конечно. Есть mm -hmm. поляки, которые очень любят Украину. Очень много mm -hmm. поляков поддерживают Украину. Все вещи, которые вы увидели, это ну, практически все mm -hmm. приносят люди в вот, любви.